Добрый вечер, люди. Представляете, Кругозор закончился там концерт. Представляете, и я ни разу в этом году не жег костер. Понимаете? Это так здорово, просто костер, такое тепло. Баня, то же самое, такое тепло. Это просто божественно, это божественно. Какой воздух. Кайф какой. А вот стулья, смотрите, какие-то есть. Что? Ну, конечно. Особенно на севере. Где это необходимость прям. А здесь, в смысле, нормально. Но костер в любом случае это энергия, это эмоция. Какой север Адлера? А, север. Да. Я помню, я ездил на дачу один, не с кем было. И просто жег всю ночь костер. Просто сидел один и жег костер. Да, конечно. Когда тебя уже будут снимать? Снимаешь все вокруг. Смотри, сначала работаешь на имя, потом имя работает на лицо. Сначала работаешь на имя, потом имя работает на тебя. Вот я сейчас работаю на имя. Я сейчас показываю себя. Смотрите, какой я. Вы можете, собственно, со мной взаимодействовать. Конечно, можно. То, что твоя работа, это то, что у тебя внутри, в душе. Ты хороший. Безусловно, это не работа. Это не работа. И даже не труд. Это удовольствие. Совершенно верно. Так что вот. Ты себя тоже любишь, тебя тоже как-то конечно. Снимали. Без любви к себе этого не будет. Ты очень красивый материал делаешь. Ну вот. Прям благодарю за обратность. Красава. От души. Это сильно. Красава. Вот, собственно, являешься примером, чтобы люди поддерживали таких людей. Это тоже очень важно, потому что без вот этой общего одобрения, без поддержки, человек, собственно, он пропадает, в итоге у него не хватает сил. Вот. И здесь как раз очень важно именно правда, те люди, которые правда, не просто шарлатанов, каких-то мошенников, да, а именно правда. Ты видишь, смотрю, человек выкладывается, да, он прямо от души это делает. Соответственно, да, и это ценно, потому что там и материал, и контент совершенно другой, понимаешь? Вот. Вот от души должно быть. Вот, это от души в первую очередь. А у тебя идет от души, я просто за тобой наблюдаю, тебя вижу. Круто. Круто. Так что держи еще раз. Прям вообще красава. Как тебя зовут? Меня Артур. Артур? Мне Антон, очень приятно. Круто. YouTube-канал Антон Купидон. Да? Если что, да. Если вдруг смотришь, что там в интернете, вот, можешь посмотреть. YouTube, да? Это YouTube, да. Вот. Классно. Да. Вот, собственно, костер. Вот у нас здесь Анна Алексеевна танцует. Блин, классно. Костра. Добрый вечер. Добрый, прекрасно. Добрый. Благодарю. Классный костер. Это будет вечер у костра. Нести, там, сзади белого фургона есть очень много дров. Офигеть, там дрова есть, что ли, еще? Пошла жара в хату. Красава. Еще дрова, оказывается, есть. Ну, это нормально. Сейчас будет вот даже вот это хорошо. Пока больше, наверное, пока даже не надо. Сейчас эти дадут. Сейчас эти даже дадут очень хорошо. Очень хорошо сейчас будет. Да, вообще круто. Не, какой домой? Выспимся на том свете. Эта жизнь дана для эмоций, для наслаждения. Правильно, Анна Алексеевна, или нет? Вы как думаете? Ну ладно. Пусть он будет метровый. Зачем? Да не, зачем? Лучше вот так вот. Это самый такой баланс должен быть. Вот это какой уже вон люди отодвигаются. Уже все отодвигаются вон. Потому что жарко уже. Вот, в общем, вот так вот жгите костры. Это здорово. Это вообще просто. Я вдоль теннисной сцены. Да. А мы твою даму прикроем. Чуть